Добрый день. Сон занимает порядка трети от нашей жизни. Каковы механизмы нарушения сна? Как сон влияет на нашу эффективность? Что делать, если не можешь заснуть? Как добиться того, чтобы после сна ты чувствовал себя бодрым? Этот и ряд других вопросов сегодня мы зададим нашему сегодняшнему гостю, председателю Ростовского отделения Российского общества сомнологов, главному научному сотруднику Южного научного центра РАН, доктору биологических наук, профессору Евгению Васильевичу Вержбицкому. Здравствуйте, Евгений Васильевич. Приветствую вас. Так каковы все-таки механизмы нарушения сна? Это первый вопрос, который меня больше всего интересует. Тот, кто мог бы ответить на этот вопрос одним словом, наверное, получил бы все Нобелевские премии сразу. Механизмы сна очень сложны, и они имеют свою большую историю. Ну вот у всех на слуху соединение, которое является главным регулятором сна. На его основе сейчас множество сделано лекарственных препаратов, которые улучшают засыпание. Это гормон и не гормон, в то же время мелатонин. Мелатонин впервые на нашей планете появился тогда, когда еще, собственно, жизни на этой планете не было. Каким образом? Вопрос открыт, но 3,5 миллиарда лет назад мелатонин уже начал присутствовать в жизни первичных бактерий, протобактерий. Эра бактерий еще не наступила. В атмосфере преобладал углекислый газ, кислорода не было. Не было ни растений, ни животных, а мелатонин уже был. Потому что основной энергетикой в каждой клетке живого на планете является цикл Кребса. Это универсальный энергетический механизм, КПД которого 99,9 в периоде, который работает без сажи, без выделения тепла, без дыма. Но тем не менее, благодаря ему все растения, животные, микроорганизмы существуют. И вот в этих механизмах существенную роль играет мелатонин. Так вот, мелатонин, он мощнейший антиоксидант, он эти вещи купирует, это раз. А второе, он управляет деятельностью этих механизмов сообразно освещенности на планете. Чем больше света, тем более интенсивно работает этот механизм. А чем меньше света и наступает темнота, тем этот механизм притормаживает. И вот эта функция мелатонина, она настолько важна, что она пронизывает все живое, начиная от бактерий, микроорганизмов и заканчивая нами. Да, и заканчивая нами. Поэтому механизмы сна настолько основательные, что я, когда начинаю читать студентам курс лекций по физиологии и патологии сна, я задаю вопрос: скажите, зачем нужен сон? И они отвечают: профессор, это же просто, сон нужен, чтобы отдыхать. Я говорю: великолепно. Смотрите на экран, а я вам покажу картинку. Первая картинка – это полисомнограммы, то есть кривые развития сна у пациента без нарушений здоровья. А второе у того, который прикован к постели вот уже 4 года, он парализован. И вы видите одну и ту же цикличность, казалось бы, одни и те же закономерности. От чего отдыхает паралитик? Вроде бы не от чего, да? Поэтому вот то, что вы хотите ответить, что сон нужен для отдыха, наверное, не так верно. А посмотрите на сон котика, который спит и день, и ночь напролет. От чего отдыхает этот бездельник? Давайте сделаем так, я им предлагаю. Я почитаю вам лекции дальше, а спустя время я вновь буду задавать этот вопрос и буду ожидать от вас более правильного ответа. Ну, через какое-то время они начинают говорить: профессор, сон нужен, чтобы готовить последующее бодрствование. С этим нельзя не согласиться. И уже в конце курса, когда мы видим сон коматозников, те, которые находятся в коме, у которых возникает вопрос у специалистов, которые ведут этих пациентов, можно ли выводить из комы, и есть ли вероятность возобновления сознания или нет.
И пока не появляются отголоски цикличности, свойственную смены сна и бодрствования, здоровому выводить из комы да, конечно, потому что мы получим персистирующее вегетативное состояние, человек растение, которое будет издавать звуки, взор не будет фиксировать, контрактура конечностей, как правило, при этом еще наблюдается, и все другие радости. Поэтому это только в кино. Сигал находится 2 или 3 года в коме, потом выходит, месяц-два тратит на физические упражнения и идет крошить своих врагов, и все это у него успешно получается. На самом деле человек выходит после этого состояния инвалидом и начинает заново учиться глотать, пить, дышать и делать многое другое. И не всем удается возобновить эти все функции полноценно. Конечно, поэтому правильный ответ ребята дают только в конце курса. Они отвечают: сон нужен для того, чтобы жить. Это верно. Потому что коротко, без сна жизнь невозможна. Я хотел картинки показать. Вот первая картинка, она связана как раз с эволюцией мелатонина. Расстояние до его возникновения чудовищно. 3,5 миллиарда лет. Верхние картиночки отображают эволюцию растительного царства, а нижние — животного царства, и кончаются нашими годами. Но на всем протяжении эволюции вот этих 2 ветвей жизни на планете мелатонин выполняет свою главную функцию. А то, что он является мощнейшим оксидантом, то это поняли трансплантологи, которые его используют, подготавливая растворы, в которых содержат органы для пересадки. И оказывается, именно мелатонин оказывает благотворное действие и купирует разрушение тканей. То есть позволяет его сохранить максимально долго. То есть мелатонин — это не только гормон, это еще и антиоксидант. Ну и вот следующая картиночка, которую я хотел бы показать. Слева это цикл Кребса, о котором мы уже говорили, а справа это дерево эволюции. Нам порой кажется, что все на планете спят так же, как мы. И наши братья меньшие животные, и растения, а что, разве у них другой сон? Оказывается, да, другой и очень сильно отличается. Вершина треугольника — это только 1 сантиметр. Вот треугольник отражает биомассу всего живого на планете. И только менее процента — это то, что относится к человеку и высшим млекопитающим. И вот только у них трехфазный сон: медленный, быстрый и бодрствование. Вот эти 3 состояния, они, собственно, обеспечивают нашу жизнедеятельность. Необычайно интересно, поскольку медленный сон и быстрый отличаются как небо и земля, очень сильно, своей нейрохимией. Если в советское время вы проявляли фотопленку, вы наверняка ее закручивали в барабан, вставляли в бачок с проявителем, потом ополаскивали, потом закрепитель, смотрели на время. Если мы время нарушили, то качественного ничего мы не получим. То же происходит со сном. Медленный сон — это царство, значит, одних соединений. Быстрый сон — другие. Там царствует мотамин. Да, нейрогормоны, нейропептиды, другие регуляторы и бодрствование. Впечатление такое, что кто-то взял мозг вместе с твердой мозговой паутиной и сосудистой оболочкой и погрузил в сосуд с совершенно другим раствором. Как это происходит? Каким образом это волшебство реализуется, мы не знаем, но мы до сих пор ему поражаемся и хотели бы в нем разобраться. Третий рисунок посвящен тому, чем же отличается все-таки медленный сон от быстрого и от бодрствования. И вот мы говорим, что в бодрствовании у нас активность наиболее
активная у человека особенность – это ассоциативное мышление. Мы связываем события, которые видим, с теми, которые мы уже запомнили, с теми, которые для нас важны и которые отмечены эмоциональными стикерами. А вот это вот важно, НБ, это нельзя забыть. Если этого нет, мозг, удивительный вообще орган, он помнит все, что с нами было. Если в процессе нейрофизиологической операции мы будем электродами раздражать ткани мозга, мы можем узнать, какой цвет обоев окружал, был на стенах, да, когда он был в колыбельке, когда он еще не разговаривал. То есть понять целый пласт памяти, который в обычной ситуации, собственно говоря, это удивительно. То есть мы помним все. Но каждую ночь наша память переписывается заново. Ну не вся, ее фрагменты. Она редактируется. Какие-то моменты становятся более значимы, они движутся вперед, чтобы легче их было вспомнить и использовать. Какие-то отодвигаются назад. Причем до сих пор непонятно, каким образом, но положительные воспоминания давлеют над негативными. И тем самым есть такой эффект утром, когда мы пробуждаемся, мы чувствуем не только физическое отдохновение, но и чувствуем, что груз забот где-то дальше стал от нас. Среди специалистов, которые изучают сон, их сейчас называют по западным калькам сомнологи, хотя экспериментаторы, которые изучали сон, достаточно много работают и продуктивно. И за последнее время очень много открытий, таких, которые переворачивают представление о сне буквально с ног на голову. Так вот, сомнологи некоторые говорят, что сон нужен и важен, и мы должны обращать внимание на то, что всплывает в нашей памяти, для того, чтобы не упустить какие-то подсказки на то, что для нас важно, а мы сами этого не понимаем. А другие специалисты говорят, ничего подобного. Сон – это отголоски внутренней работы мозга на каком-то внутреннем экране сознания. Они не для нас. И нет смысла их помнить, анализировать. Это все равно дорога никуда. Но есть еще картинки, на которые я хотел бы, показать, как мелатонин и другие гормоны регулируют сон и бодрствование у человека. Очень сложные механизмы. Мелатонин имеет несколько сайтов или рецепторов для того, чтобы осуществлять свою деятельность. И вот в последнее время было открыто еще одно соединение, которое, оказывается, существенную роль играет во сне. О нем говорит исследователь Сейпер западный, и его работу он сравнивает с качелями. Это так называемые орексиновые нейроны. Их очень мало. У нас их всего, может быть, 20-30 тысяч. Это по сравнению с общим количеством нейронов, где-то около 100 миллиардов, это вообще капля в море, действительно. И они имеют свой медиатор, который позволяет им между собой взаимодействовать. Никакие другие клетки на этот медиатор, передатчик, не реагируют. И вот если орексина много в тканях мозга, это бодрствование. Если мало, то это сон. И Сейпер сказал, есть качели. И если качели в одном положении, когда много орексина, это бодрствование, когда в другом они перебрасываются в другое положение, и мы получаем сон. Так, собственно, и назвали качели Сейпера. И вот на еще одном рисунке я показываю, как эти качели перебрасываются под действием нейрохимических агентов. Но, вы знаете, бывают нарушения сна, когда возникает некий дребезг. И эти качели, перебросившись, не остаются в одном стабильном состоянии, а начинают колебаться между одним и другим. Вот это и есть нарушение сна. То есть тогда на полисомнограмме мы видим не правильную цикличность 90-минутных чередований медленного и быстрого сна, а видим чехарду, как штакетник вокруг сельского клуба, из которых половина деревяшек уже кто-то выломал, или выбил. И, конечно, полномерного сна мы не получаем, и получаем мы и испорченное бодрствование. Да. Бессонница. Что делать,
Как быстро заснуть и спать до утра, не просыпаясь? Ну, начнем с механизма. Все-таки общепринятая точка зрения и наших специалистов, и зарубежников, что причиной бессонницы или инсомнии является гиперактивация. Что это такое? При развитии медленного сна, при переходе от бодрствования к этому сну, у нас нейроны затормаживаются. Их оболочки гиперполяризуются, и они не вырабатывают спайки, импульсы. Но часть нейронов, это вот на картиночке показано, они остаются активными. И вот очаги возбуждения, они не только остаются в коре, но и в стволовых структурах. И все это мешает правильному развитию сна, все это отражается не только на электрофизиологических паттернах, но и методах визуализации работы мозга, компьютерной томографии и другими методами. И говорит о том, что несмотря на то, что мозг и мелатонин уже свое дело сделал и перевел мозг в состояние сна, он все-таки еще активирован. И активированы вот эти центры. На это тратится энергия, на это тратятся, значит, метаболиты. И в результате, значит, качественного перехода от стадии к стадии или фазе сна не происходит. Мы видим это на картинках. Вот следующий рисуночек внизу полисомнограммы. Значит, мы видим, насколько отличается, значит, картинка с инсомнией у пациента или бессонницей от нормального развития сна. Все было бы ничего, но бессонница не заканчивается утром. Когда вы начинаете работать, вы ощущаете спад работоспособности, вы ощущаете, что вы не можете концентрироваться на поставленных задачах, вы ощущаете, что вы работаете медленнее и не так эффективно, а какие-то нужные решения остаются за кадром вашего сознания, и вы не можете до них достучаться. И если это продолжается изо дня в день, это серьезная проблема, потому что тогда бессонница или инсомния из острой может перейти в хроническую, а это уже другие вещи. Это изменения на белковом уровне, и справиться с ними чрезвычайно тяжело, потому что они обрастают множеством других нарушений. Вот на последней картинке я показываю существо гиперактивации, когда вот в центре красным показан, значит, очаг вот этих патологических активаций, и что они проявляются и в энцефалограмме, и в вегетатике, и в поведении, и в когнитивной деятельности, и так далее, и так далее. То есть, чем раньше мы решим проблему инсомнии, чем раньше мы ее диагностируем и купируем, тем больше вероятность, что мы вернем пациента к нормальной жизни, избавим его от мучений, связанных с суженным бодрствованием и с нарушением способности мыслить, запоминать, работать, обучаться. А вот циркадные ритмы, почему правильно их придерживаться, а не использовать вот эту концепцию, которая достаточно модная сейчас, полифазного сна, когда чередуют отрезки бодрствования с короткими эпизодами сна? Там есть много концепций, ну вот я там помню. Я с вами согласен. Эвермен, Убермен, Тесла и так далее. Да, и приводят примеры великих мира всего. Это и Бонапарт, это и Черчилль, это и Сталин. И говорят, ну как же, они же вот работали и так далее. С физиологической точки зрения наиболее адекватное пробуждение для организма наступает на рассвете, с восходом солнца. Солнце первые лучи протянуло к вам, и вы пробудились. Вот это самое правильное, самое здоровое, самое выгодное с энергетической и других точек зрения пробуждение. Если вы ставите будильник на это время… Это отдельный вопрос. И потом просыпаетесь за несколько минут до будильника, значит, с вашим сном все в порядке. И вам не нужно его добавлять, и вам не нужно об этом думать. Если будильник будет у вас, значит, вы не добираете сон. Так будильник — это наш враг или друг?
Ну, как посмотреть, если до будильника, это друг, и вы просыпаетесь. Если когда он подтверждает, что вы молодец. Да, и вы встаете, уже делаете зарядку, выключаете ее, все. А вот если он систематически, подчеркиваю, он вас будет, это значит, это недосып, вы не добираете сон. Это не есть хорошо, это аукнется, может быть, и спустя годы. Ну, тогда получается, что в зависимости от того, в каком мы поясе живем, у нас немного сдвинуты эти циркадные ритмы. Получается, что целесообразнее, чем более севернее мы живем, тем раньше ложиться спать, а чем более ближе к экватору, тем, соответственно, можно позже. Потому что, вот, насколько я знаю, режим выработки того же самого мелатонина, он зависит от того, в какой широте мы живем. Это верно, потому что мелатонин управляется солнцем, солнечной активностью. А вот можем ли мы изменить свой хронотип или нет? И нужно ли это делать? Например, есть люди, которые там жаворонки, совы, голуби. Ну, голуби, наверное, больше всем повезло. Можно или не нужно менять хронотип? Вот такой вопрос у меня был. Вы знаете, хронотип тесно связан с темпераментом. Мы знаем, что есть 4 основных темперамента: сангвиник, холерик, меланхолик. И вот эти темпераментные, они наиболее ярко дифференцируются и проявляются, ну, в первой трети жизни. А вот дальше разница между ними стирается. И у достаточно людей возрастных уже эти отличия становятся найти все труднее и труднее. Точно так и с хронотипом. Да, сначала он более яркий и очевидный, а с возрастом все совы становятся жаворонками в большей степени. И вот эти границы, они размываются. Здесь мне больше интересен, знаете, какой аспект? Вот людям, допустим, есть люди, которые работают в ночную смену. И по логике выгоднее быть совой для того, чтобы работать в ночную смену. Или наоборот жаворонки, которым ранняя работа, легче вставать рано на работу. Но существуют ситуации, в которых человеку в связи с его профессией, он, допустим, сова, а нужно вставать рано. Надо ли ему переучиваться или искать работу, где можно применить свой хронотип? В принципе, есть тесты, которые позволяют выяснить, кто вы все же, сова или жаворонок. И, конечно, лучше к этим тестам прислушиваться. Хотя абсолютными для, значит, поиска и выбора работы они не являются. Пример. Ну вот космонавты, которые, значит, крутятся вокруг шарика, и в течение там 20 с лишним минут они делают облеты, меняют это. Какой джетлаг у них? Да, сбит. Вот. А значит, здесь в первую очередь выступает их уровень личностной тревожности. Те, которые более реактивны, более реагируют на все, более тревожны по сравнению с другими, которые более заторможены, скажем так, пофигисты. Да. Вот они вынуждены спать 2 раза. Они вынуждены спать и ночью, и днем, потому что их организм требует. А те, которые пофигисты, они, значит, им достаточно вполне ночного сна. Так сколько все-таки правильно спать? Вы знаете, среднее время 7-8 часов, но оно может колебаться и колеблется с возрастом. По статистике, чем более возрастные пациенты, тем больше у них продолжительность сна. Но это не всегда так. Последние данные полисомнографические показали, что сон у пожилых он может быть раздроблен, и поэтому, если посчитать все кусочки, а не просто ночной период сна, то получается, что продолжительность сна у них не меньше, а даже больше. Ну, я говорю, что касается дневного сна, никогда дневной сон не заменит ночной. Никогда и ни в какой степени. Это вещи разные. Что касается Наполеона, который говорил, что я не сплю, ну давайте вспомним, что он таскал за собой в походах. Свою любимую козеточку. И на этой козеточке он придремывал и спал достаточно хорошо в течение дня, а потом, значит, и добирал ночью. Черчилль.
Его сон был нарушен, вообще-то говоря, поэтому, значит, компенсация пошла за счет дневного сна некоторой экспозиции и ночного сна. Также было у Сталина. То есть, по-хорошему, это предмет был бы обращение к сомнологам, которые бы сделали еще, да? Нужные назначения. И обнаружили наличие апноэ. Ну, конечно, да. Возьмите, например, обструктивное апноэ. Это же штука, которая не дает человеку спать полномерным сном. И посмотрите на спальни феодалов вот, средних веков. Да? То, что на картинах. Да, ведь многие из них спали сидя. Потому что в положении лежа и на спине обструктивное апноэ не давало им спать. И они говорили, что пришел дьявол, и он его душит и заберет его душу. Поэтому они спали сидя, как те пациенты, у которых значит, индекс нарушения апноэ и гипопноэ сна тяжелой степени тяжести. Понятно. А как вот человеку самому, есть какой-то тест, какой-нибудь простой, с помощью которого он может определить, достаточно он спит или нет? Вы знаете, вы должны засыпать в одно и то же время. Если вам это удается, то вы должны еще соблюдать несколько условий. Но обратите внимание, как засыпает ваш котик. Он никогда не подойдет, брякнется, положит лапу под голову и захрапит. Такого нет. Обязательно есть какой-то ритуал отхода ко сну. Он вылизывает шерстку, он мастит там подушечку, еще что-то. Он проходит туда-сюда, он подтягивается. Такой ритуал должен быть у каждого человека. То ли это теплый душ, то ли глоточек молока подогретого, то ли еще что-то, то ли перед этим прогулка какая-то, то ли все вместе. Кровать должна использоваться только для сна, а не для просмотра телепередач, возни с гаджетами или для других развлечений. И, конечно, если вы отходите в период максимальной сонливости вечером ко сну, утром вы должны просыпаться за несколько минут до того, как сами ставите себе будильник. Если это так, значит, ваш сон адекватен по продолжительности. Но продолжительность сна, к сожалению, с каждым годом играет все меньше и меньшее значение. Почему? Мы научились мерить качество сна полисомнограммами. И поэтому мы уже смотрим и говорим, да, продолжительность хорошая, а качество сна отстает от желаемого. Поэтому мы потихонечку, поскольку наше приборное оснащение будет меняться, мы будем переходить к более тонким оценкам. Ну, все мы не можем сделать полисомнографию, поэтому это только, наверное, в случаях, когда есть какая-то проблема. Конечно. А я, например, столкнулся с таким интересным тестом, он всего из 3 позиций состоит. Первое. Засыпаете ли вы в первые 5-10 минут после того, как легли? Второе. Пользуетесь ли вы энерготониками в течение дня, кофе, кофеин содержащие напитки? И третий ключевой момент – это сможете ли вы проснуться, как вы сказали, до будильника? Просыпаетесь ли вы обычно до будильника? Великолепно. Мне очень нравится, это исчерпывающие вещи, и они действительно работают. Тогда чем все-таки мы сейчас говорим о том, чем вредно недосыпание? Потому что в нашем режиме жизни мы часто жертвуем в первую очередь чем? Сном. Чем грозит человеку недосыпание? Я студентам всегда говорю так: нельзя экспериментировать со своим сном, отрезая под нему по кусочку, для того, чтобы развлекаться или для того, чтобы работать и думать наивно о том, что вам за это ничего не будет. За все нужно платить. Вам аукнется это, возможно, спустя годы, когда вы уже мало чего сможете сделать. Недосып – это огромная проблема всего мира. Про недосып даже стишок есть, вот, который говорит, что это может сказаться не только на одном человеке, а на всем государстве. Недосып. Любовь к добру, сынам дворян, жила сердце в снах. А Герцен спал, не ведая про зло. Но декабристы разбудили Герцена, он не доспал. Отсюда все пошло.
И ошалев от их поступка дерзкого, он поднял страшный на весь мир трезвон, чем разбудил случайно Чернышевского, не зная сам, что этим сделал он. А тот со сна, имея нервы слабые, стал к топору Россию призывать, чем потревожил крепкий сон Желябова. А тот Перовской не дал всласть поспать, и захотелось тут же с кем-то драться им, идти в народ и не страшиться дыб. И так родилась в России конспирация. Большое дело, долгий недосып. Быт царь убит, но мир не зажил заново. Желябов пал, уснул несладким сном, но перед этим пробудил Плеханова, чтоб тот пошел совсем другим путем. Все обошлось, могло б с течением времени, в порядок мог втянуться русский быт. Но какая личность разбудила Ленина? Кому мешало, что ребенок спит? На тот вопрос ответа нету точного. Который год ищем мы его зря. 3 составные части, 3 источника не проясняют нам здесь ничего. И стал искать виновных. Да найдутся ли? И будучи спросонья страшно зол, он сразу всем устроил революцию, чтобы ни один от кары не ушел. Из песни шли к Голгофам под знаменами, отцы за ним, как в сладкое житье. Пусть нам простятся морды полусонные, мы дети тех, кто не доспал свое. Мы спать хотим, и никуда не деться нам от жажды сна, от жажды всех судить. Ах, декабристы, не будите Герцена. Нельзя в России никого будить. Блестяще. То есть, понятно. Резюмируя, получается, помимо снижения просто производительности, которая напрямую связана со сном, у нас снижается способность запоминать, у нас снижается иммунитет, у нас снижается настроение, и как вот вы совершенно точно в своем стихотворении, в своем стихотворении, которое вы прочли, ключевой момент, с моей точки зрения, это плохое настроение, которое следует за нарушением сна и ведет к таким серьезным вещам, как революция. Вы правы. Но вот все-таки у меня отдельный вопрос: нарушение сна у пожилых. Связано ли это со снижением половых гормонов или с чем-то другим? Или потребность в сне уменьшается? Вот такой вопрос нам задали. Чем можно помочь пожилому пациенту с нарушением сна? Вы знаете, самое главное, метаболизм меняется. Он связан с половыми обмен гормонами? Веществ, в том числе тоже. Обмен веществ резко уменьшается, резко падает. И на этом фоне ожидать полноценного, полномерного сна не приходится. Единственный совет всем пожилым, которые хотят как-то сохранить свой сон и свое бодрствование, нагружать организм. Физически? Не только физически, но и интеллектуально. Чтение книг, к сожалению, не дает полномерной интеллектуальной нагрузки. Просмотр видеофильмов не дает. Изучение языка, изучение чего-то нового, запоминание, форсировать память. Чередовать это с прогулками, с нагрузками, как бы ни болели там колени, спина и прочее. Это единственный способ форсировать метаболизм и выйти на хороший сон. Если этого не делать, все будет идти по нисходящей, и продолжительность мы будем регистрировать вроде как бы даже и большую, чем раньше, но качество сна будет безобразно отличаться от нормального. А раз так, будет, естественно, страдать и бодрствование. То есть, получается, резюмируя то, что вы рассказываете, на первом месте стоит все-таки режим. Ложиться и вставать нужно в одно и то же время. Я правильно понимаю? Конечно. На втором месте это условия сна, да? То есть помещение должно все-таки быть затемненное. Да. Это должна быть тишина. Это должна быть удобная постель. Дальше. Категорически нет никаким гаджетам в спальне. Спальня только для сна. Может быть, еще и секса. Лучше бы, да, чтобы только для сна вообще. Конечно, ритуал перед сном какой-то, значит, там теплый душ, чистка зубов, еще что-то, какие-то там упражнения несложные, перед этим прогулка. И если вы ложитесь в одно и то же время и встаете до звонка будильника, у вас все хорошо. Что вы думаете по поводу теплого молока вечером? Как источник триптофана, или тоже к ритуалу относится? Молока или чая с молоком, или ради бога, пожалуйста, все, что для вас является как бы приятным. И еще один раз хочу, чтобы вы сделали акцент относительно того, что недостаток дневного сна можно ли компенсировать за счет недостаток ночного сна, можно ли компенсировать за счет дневного сна?
В очень маленькой степени. К сожалению, дневной сон не должен быть продолжительным, он не должен быть после захода солнца. И лучше не спать все-таки на спине, когда провоцируется апноэ сна. И вот теперь мы подошли к самому главному вопросу касательно сна. Да, это нарушение дыхания во время сна, ночное апноэ и храп. Расскажите, пожалуйста, если можно, в 2 словах, какие бывают нарушения сна, связанные с храпом? Основная причина – это нарушение мышечной эластичности и нарушение эластичности связок. Это инфильтрат жировой ткани в область гортани по мере увеличения массы тела, по мере увеличения индекса массы тела. Это все приводит к тому, что возникает спадание слизистых оболочек, слипание их между собой, и возникают прерывистые звуки, и в результате развивается гипоксия. То есть недостаточное снабжение мозга кислородом, конечно, да? И вот это главная причина, которая вызывает подбуживающий эффект, всхрапывание, поворот головы и так далее. Сейчас есть очень много гаджетов, которые, облегчают жизнь тех, кто страдает обструктивным апноэ. Прежде всего, конечно, это такие рекомендации, которые направлены на уменьшение массы тела. Это верно, потому что липосакцию внутри гортани вы не сделаете, и никто не сделает. Только похудеть. Только похудеть, и зачастую 1-2 килограмма могут радикально решить проблему. Второе. Отучиться от привычки спать на спине. Этому могут помочь гаджеты, которые, например, краснодарские сомнологи, это так называемая РФ-лаборатория доктора Гауфмана, они сделали простенький приборчик. Эластичным ремешком он крепится на груди. Но если вы спите на боку, он никак не реагирует. Повернулись на живот, тоже все нормально. Но как только повернулись на спину, он дает звуковой сигнал. Будет. Человек, у него вырабатывается условный рефлекс одного предъявления. Одного предъявления достаточно, и вы уже не будете спать на спине вообще. Потому Шикарно. что не захотите это. Но оказывается, что этот приборчик полезен не только тем, у кого обструктивное апноэ, людям, но и даже животным, собачкам, кошечкам, которые тоже храпят, тоже могут мучиться от нарушения дыхания во сне. Получается, даже всем храпунам это может пригодиться. Вся семья Потому что, может помните, храпеть. это первые рекомендации какие были? Теннисный шарик клеился на спину. На спину, для да. того, чтобы было настолько неудобно, что человек вынужден был человек поворачивался. Да. Сейчас это, по-моему, уже более экологичный метод. Вот так вот. Итак, у нас есть ключевая группа пациентов, которые храпят. Это пациенты, которые храпят с паузами. Да, то, что называется на научном языке апноэ во сне. Это состояние чревато нарушением ритма. Это состояние чревато нарушением мозгового кровообращения, это то, с чем сталкиваемся мы. И вот когда мы говорим об этой группе пациентов, которые страдают апноэ, как людям, которые живут вместе с храпунами, определить, что с этим видом храпа нужно бежать к врачу, а с этим, в принципе, достаточно воспользоваться берушами? Вы знаете, клинически значимые остановки дыхания начинаются с 10 секунд. Если более 10 секунд ваш партнер, родственник не дышит, не слышно его, значит, это уже тревожный звоночек, значит, нужно обратиться к сомнологу, к специалисту, который может поставить этот диагноз. Если менее 10 секунд, это еще, значит, ситуация на грани обструктивного апноэ. И тут, возможно, можно справиться рекомендациями по изменению образа жизни. Конечно, да. Хорошо. Тогда у меня следующий вопрос. А если человек один, допустим, живет, как он сам может определить, что у него есть именно такая форма нарушения апноэ? Он может по какому-то симптому, по какому-то, или по особенностям своего самочувствия как-то определить? Да, это несложно, Андрей Владимирович. Дело в том, что те гаджеты, которыми мы все пользуемся, наши смартфоны, они позволяют порой не только пульс померить, да,
и посмотреть, есть ли аритмия или нет аритмии, но и включить запись и положить его рядом с подушечкой и заснуть. А потом послушать звук дыхания, выявить храп и померить интервалы, есть 10 секунд или нет. Так что это может каждый сделать, да, и сложного ничего нет. А потом некоторые храпуны, они сами себя подбуживают. Звуки храпа вызывают ослабление сна, и человек открывает или приоткрывает глаза, или даже нет, но поворачивается, меняет положение, зачастую даже не задумываясь, что его побеспокоило. Он даже а причина не в до нем конца самом. просыпается. Конечно, да. Ну вот у нас есть ряд пациентов, которые рассказывают о том, что у нас у кардиологов, что днем во время какого-нибудь совещания или мероприятия, на котором его не тревожат, он может заснуть на несколько минут. Это может быть для него сигналом к тому, что пора обратиться к сомнологу? Конечно. Ведь это говорит о том, что человек не добирает сна, и потребности давления сна достаточно высокие. То есть он вынужден добирать сон днем. Вот помните, как мы говорили, те, у кого, значит, есть проблемы с ночным сном. Конечно, это тревожный признак, и надо обратиться к сомнологу или ларингологу и пройти обследование и выяснить. Потому что жить с этим, это значит повышать риски. Внезапной смерти. Конечно. Тогда еще один вопрос. Мы уже выяснили, что да, у пациента есть нарушение сна. Как лечить? Потому что сейчас большинство пациентов первое, что делают, они начинают принимать, читают в интернете и начинают принимать препараты, среди которых на первом месте, как вы понимаете, это тот препарат, о котором вы говорили, мелатонин или его производные. Правильно, неправильно? В чем ошибка? Мелатонин, он даже не снотворное, он, скорее всего, засыпатель. Он облегчает переход от бодрствования ко сну. Но глубину сна он не поддерживает, поэтому в дальнейшем он не очень эффективен. И если его принимать днем или в середине ночи, пользы от этого не будет. Что же касается лечения обструктивного апноэ, есть два традиционных подхода. Это хирургический и это терапевтический. Хирургические – это операции по типу вулопалатофарингопластики, когда делаются различные подрезки. Изменения на мягком небе. Конечно, да. Изменяется геометрия неба, язычка, и тем самым облегчается прохождение воздуха. Эти операции достаточно хороши у пациентов молодых, среднего возраста. А вот у возрастных пациентов, у которых эластичность тканей уже не такая, да, это может быть и не столь эффективно, как хотелось бы. Есть масса специалистов, которые придерживаются этого метода и его всячески пропагандируют, а есть и те, которые его отрицают и говорят, что рано или поздно вы все равно вернетесь к тому, с чего, значит, вы начали. Истина лежит где-то посредине, и здесь нужно смотреть индивидуальные особенности организма и прислушиваться к рекомендациям специалистов. Итак, первое – это хирургическое, второе – это подход. А второе – это СИПАП-терапия, то есть когда пациент привыкает спать с масочкой, которая закрывает нос или нос и рот, есть разные конструкции масочек, и аппарат прислушивается к его дыханию как чуткий котик, и как только возникают проблемы с дыханием, он поддувает воздух, то есть создает избыточное давление на входе верхних дыхательных путей, откуда и взялась аббревиатура, вот это вот с английской аббревиатуры CPAP, повышенное давление воздуха на входе верхних дыхательных путей. Таким образом, этот аппаратик помогает дышать пациенту. И зачастую, конечно, есть некие неудобства, и к ним надо привыкнуть, но когда вы привыкаете к этому и понимаете, что это необходимо, вы перестаете замечать эти все неудобства. Вы проваливаетесь в сон, самое главное, вы просыпаетесь с чувством такого отдохновения, как будто вы спали на горном курорте, с открытым окошком, и вот этот горный воздух и все, они дали вам возможность выспаться, как за всю жизнь.
Вот это второй путь. Это терапия посредством вот этого аппарата. Других путей, к сожалению, нет. Все, что мы видим, значит, капы в рот, в нос там, и так далее, понимаете, эти все вещи, которые требуют индивидуальной подгонки, изготовления, и если такую капу сделать, то стоимость ее будет достаточно высока и соизмерима со стоимостью, может быть, аппарата для СИПАП-терапии. А вот что касается назальных устройств, которые как-то зажимают, или там спрея, который наносится, значит, на ткани горла и способствует, ну, может, первые полчаса, там, 40 минут и будет способствовать. А дальше? Вы же спите не час, вы же спите 8 часов, 7 часов. Понятно. То есть это эффективно только на полчаса, максимум час. Потом разрушается это. Конечно. И не работает. Есть еще какие-то вещи, которые вы хотели бы нам рассказать? Интересно, что мы упустили. Конечно. Вы знаете, самое главное пожелание — относиться к своему сну и к сну своих близких бережно. Еще раз напоминаю, сон нужен не просто, чтобы бодрствовать. Сон нужен для того, чтобы жить. Это настолько пронизывает вот все живое на нашей планете, что если бы не было сна, а сон — это величайшая адаптация к тому, что наш шарик вращается вокруг Солнца. Если бы этого вращения не было бы сна, не было и бодрства, не было бы вот того, с чем мы сейчас имеем дело. Но еще раз, это есть, это дадено, и если относиться ко сну наплевательски, это все заканчивается нехорошо. Минимум болезни. Конечно. А поэтому будьте внимательны, пожалуйста, засыпайте естественно, без препаратов, просыпайтесь до будильника, и пусть ваша жизнь будет долгой и счастливой. Спасибо за ваши ответы, Евгений Васильевич. И помните, здоровый сон удлиняет жизнь, спите на здоровье.